Так, сейчас мы увидим работу газовых форсунок Renault Megane. Форсунки Valtec ГБО прошло где-то 500 километров. Сейчас заводим машинку. Машинка холодная, еще не прогретая. И вот мы начинаем слушать работу. То есть явно даже в салоне очень слышно звук форсунок. Слушаем. Вот. Сейчас работа машинки на прогретых форсунках. То есть возле машинки как будто дизелек. Я сижу в машине и отчетливо слышу, как они стучат. Или стрекочат, как кто говорит. Ну что ж, поедем к установщикам, что они мне скажут.